En la vida de cada persona llega un momento en que las relaciones habituales comienzan a pesar, como una carga, en lugar de inspirar, como antes. Si ha superado el umbral de los 70 años, es probable que haya dedicado una parte importante de su vida a cuidar de los demás, criar hijos, apoyar a su cónyuge, construir un hogar. Y ahora, tal vez, un pensamiento se insinúa en su mente. ¿Y si hubiera más paz en mi vida? Más espacio para mí, más tiempo personal. No se trata de la soledad como tal, ni de renunciar a la cercanía humana. Es algo más profundo, una revelación inesperada. Para muchas personas mayores de 70 años, vivir solas abre nuevos horizontes de libertad, promueve una mejor salud y trae más alegría que continuar una relación que se ha convertido en una fuente de desequilibrio emocional o tensión constante. Le espera un encuentro con 7 razones de peso que demuestran que la soledad después de los 70 no es solo una opción aceptable, sino posiblemente la mejor opción, superando todas sus expectativas. Independientemente de si ha pasado por un divorcio, la pérdida de su cónyuge, o simplemente ha decidido vivir solo, esta información puede ser valiosa para usted. Aprenderá cómo esta etapa de la vida puede convertirse en un tiempo de florecimiento, no de decadencia, un periodo de claridad emocional, restauración de la energía vital y alegría tranquila y pacífica. Lo que escuche puede cambiar su percepción de su propia vida y futuro. La primera razón radica en el agotamiento emocional acumulado durante muchos años de compromisos. A los 70 años, muchas personas ya se han adaptado durante 40-50 años a los hábitos, estados de ánimo, necesidades y decisiones de los demás. Incluso en las relaciones más armoniosas, esta necesidad constante de ceder conduce al agotamiento. No hay intención de culpar a nadie aquí. Es importante reconocer que la reserva de energía emocional para compromisos interminables y complacer a los demás simplemente se ha agotado. Lo que antes no se notaba, un tono elevado, un comentario mordaz, la renuncia a los propios deseos, ahora se siente como una carga insoportable. Después de los 70 años, muchos ya no tienen esa reserva emocional que les permitía soportar todo esto. Cuando se libera de las relaciones, especialmente aquellas en las que tenía que adaptarse constantemente, la tensión diaria desaparece y aparece una sensación de ligereza. Usted decide qué comer, cuándo acostarse, qué ver, cómo pasar el tiempo, y ya no necesita tener en cuenta constantemente las preferencias de los demás. Esto no es una manifestación de egoísmo, sino un reinicio psicológico necesario. Tomemos, por ejemplo, la historia de María, de 74 años. Estuvo casada durante 52 años, adaptándose constantemente al carácter autoritario de su marido. Después de su partida, por primera vez en muchos años, pudo tomar decisiones de forma independiente y admitió: ni siquiera me daba cuenta de cuánta energía estaba dando hasta que dejé de hacerlo. Esta silenciosa obtención de libertad, la liberación de la necesidad diaria de doblegarse, es descrita por muchos ancianos no con tristeza, sino con una sensación de alivio. No es amargura, sino una conciencia de los propios límites y capacidades emocionales. Después de los 70 años, esta claridad se convierte en una verdadera salvación. Cuando prioriza su paz interior por encima del deseo de complacer a todos y cada uno, se producen cambios profundos, el sistema nervioso se calma y el sueño mejora. Empiezas a sonreír más a menudo, sin entender por qué, y a menudo es simplemente porque finalmente estás viviendo según tus propias reglas. Y a esta edad, este es quizás el regalo más valioso que puede hacerse a sí mismo. En segundo lugar, con el paso de los años, los irritantes cotidianos comienzan a percibirse con mayor intensidad, eclipsando la sensación de confort. En la edad madura, después de los 60-70 años, muchas personas notan una mayor sensibilidad a las situaciones estresantes, incluso a las más insignificantes.
Si en la juventud los pequeños desacuerdos no causaban preocupaciones serias, en la vejez pueden sentirse como una fuerte incomodidad. Los hábitos de la pareja, que antes parecían insignificantes, comienzan a causar irritación, como si estuvieran dirigidos personalmente a la persona. Esto se debe a que con la edad disminuye la resistencia al estrés y el sistema nervioso ya no se recupera tan rápidamente después de los estallidos emocionales. La necesidad de silencio y tranquilidad aumenta y la necesidad de adaptarse constantemente a los hábitos de los demás fatiga. Incluso un tono de voz o un suspiro lanzado a través de la habitación puede causar una sensación de presión e incomodidad. Esto no significa que la pareja haya cambiado, sino que refleja cambios en el cuerpo, la mente y las fuerzas del alma. Como resultado, incluso las pequeñas interacciones pueden percibirse como una lucha por el poder en la que no hay deseo de participar. Por eso, para muchas personas mayores, la soledad no se convierte en una carga, sino en una forma de encontrar seguridad y paz. Como señaló Fyodor, de 76 años, después de su divorcio a los 68 años, le sorprendió el silencio en la casa, que con el tiempo se convirtió en un verdadero consuelo. Раньше ему казалось, что для счастья необходим постоянный собеседник, но в итоге он понял, что больше всего нуждается в человеке, с которым не нужно спорить. И таких примеров немало. Исследования показывают, что пожилые люди часто испытывают большее удовлетворение от одиночества, чем молодые. Это объясняется тем, что они уже пережили множество конфликтов, забот и хаоса, и пришли к выводу, что тишина — это не пустота, а возможность для восстановления. Таким образом, если в отношениях с супругом все чаще возникает ощущение хождения на цыпочках вместо радостного совместного пути, это может быть сигналом о том, что душа устала от постоянных компромиссов и нуждается в покое. В-третьих, необходимость заботы о партнере может нарушать эмоциональное равновесие. К 70 годам один из супругов, как правило, уже не так здоров и полон сил, как прежде. Это естественный процесс старения. Однако часто упускается из виду тот факт, что даже самая деликатная забота меняет динамику в паре. То, что раньше было партнерством, постепенно превращается в обязанность. А обязанности, особенно если они распределены неравномерно, могут вызывать раздражение и усталость. Например, в паре Марины и Бориса, проживших в браке 49 лет, после ухудшения памяти у Бориса, Марина взяла на себя все заботы, следила за приемом лекарств, напоминала о визитах к врачу, занималась оформлением документов. Однако через несколько месяцев она начала испытывать раздражение и усталость. Это было связано не с угасанием любви, а с тем, что ей стало не хватать роли просто жены, а не сиделки и координатора. Подобное смещение ролей, когда супруг превращается в объект управления, а не в опору, приводит к эмоциональному истощению. В пожилом возрасте восстановиться после такой усталости особенно сложно. В голове начинают возникать мысли о собственном отдыхе, который постоянно откладывается на неопределенный срок, что вызывает тихую обиду. Эта обида может быть направлена не на партнера, а на бессилие перед ситуацией, на осознание уходящей свободы. Чувство вины за раздражение не отменяет физической и эмоциональной усталости. И каждый раз, выполняя очередную задачу, человек оплакивает ту жизнь, которой больше нет. Это не означает, что любовь исчезла, а скорее свидетельствует о том, что бремя обязанностей и усталости затмило радость, которая когда-то объединяла партнеров. В такой ситуации одиночество, избавленное от чувства вины и давления заботы, начинает восприниматься как облегчение, пусть и с примесью грусти. Именно поэтому некоторые пожилые люди принимают решение о расставании не из-за злости, а ради сохранения себя. В таких случаях любовь проявляется не в том, чтобы держаться друг за друга, а в том, чтобы отойти в сторону и дать возможность обоим вздохнуть свободно, сохранив при этом заботу и уважение. Четвертая причина
кроется в угасании любознательности и утрате чувства новизны. В любом возрасте живые и теплые отношения подпитываются взаимным интересом партнеров не только друг к другу, но и к окружающему миру, неизведанным местам, новым увлечениям и свежим идеям. Однако после 70 лет, особенно в длительных браках, это общее стремление к познанию может постепенно сойти на нет. Супруги изо дня в день занимают одни и те же места, ведут разговоры об одних и тех же недугах, питаются одной и той же едой, и в итоге дни сливаются в однообразную серую полосу. И дело не в том, что кто-то из партнеров стал скучным, а в том, что никто из них не привносит в жизнь ничего нового. Со временем то, что ранее воспринималось как уют, начинает ощущаться как застой и рутина. Любопытство — это энергия, вовлеченность, искра, которая побуждает к действию и новым открытиям. «А давай попробуем вот это», — говорит она. «А ты читал об этом?» — спрашивает она. Без этой искры даже самые обыденные разговоры превращаются в рутину. Дежурный вопрос о том, что будет на ужин, вызывает предсказуемый ответ. Предложение прогуляться наталкивается на уклончивое «может быть» на следующей неделе. Молчание между супругами уже не наполнено умиротворением, а скорее равнодушием. Многие пожилые люди даже не осознают происходящего, наивно полагая, что таков теперь брак. Однако именно эта внутренняя капитуляция порождает скрытое напряжение, особенно если один из партнеров по-прежнему жаждет приключений, в то время как другой смирился с однообразием. Этот дисбаланс вызывает не только раздражение по отношению к партнеру, но и разочарование в самом себе. Человек начинает задаваться вопросами. Когда я перестал развиваться? Или, что еще хуже, почему я должен сдерживать себя, чтобы соответствовать его темпу? Валентина, 74 года, делится. Я все еще мечтала выучить итальянский, а мой муж хотел лишь пересматривать одни и те же сериалы. Я осознала, что нам больше не интересно одно и то же, и почувствовала себя одинокой, несмотря на то, что формально не была одна. Именно поэтому многие люди после 70 чувствуют себя свободнее, живя в одиночестве. No se trata de que hayan dejado de amar, sino de que están recuperando la capacidad de decirle sí a la vida, de despertarse con la sensación de que el mundo aún está abierto para ellos, en lugar de estar encerrado en lo habitual. Y para algunos, esta libertad silenciosa resulta ser más valiosa que una relación estancada. La quinta razón radica en las obligaciones emocionales no resueltas, acumuladas durante largos años de convivencia. Con el tiempo, en las relaciones entre cónyuges, a menudo surgen viejas heridas emocionales que nunca fueron sanadas. Esto no se debe a la crueldad intencional de alguien, sino más bien a que la vida continúa. Y a menudo preferimos mantener una apariencia de paz, evitando la discusión abierta de los problemas. Sin embargo, el silencio no hace que estos problemas desaparezcan, sino que los empuja más profundamente en el subconsciente. Tal vez en el pasado, uno de los cónyuges subestimó los logros profesionales del otro, o uno de los miembros de la pareja invirtió más esfuerzo en la familia de su pareja de lo que recibió a cambio. Tal vez alguien silenciosamente llevó la carga del cuidado de sus seres queridos, sacrificó sus intereses o incluso perdonó la traición, consolándose con el pensamiento: eso ya quedó en el pasado. Pero la verdad es que estas deudas emocionales, me debes tácito, no desaparecen con el tiempo. Por el contrario, solo se endurecen con la edad. Cuando hay más tiempo para la reflexión y menos distracciones, estas deudas salen a la superficie y alimentan sutilmente el resentimiento. Los cónyuges comienzan a darse cuenta de cuán unilaterales fueron sus relaciones, que la gratitud nunca se expresó y las disculpas sonaron formales y poco sinceras. Incluso si todo parece tranquilo por fuera, en el alma se lleva a cabo un cálculo constante. El resentimiento en las parejas mayores rara vez se manifiesta en fuertes discusiones. Se desarrolla lentamente, manifestándose en distanciamiento,
renuencia a compartir sus sentimientos y distancia emocional, cubierta de cortesía. Los cónyuges pueden seguir preparando la cena juntos, caminando de la mano y deseándose buenas noches. Pero en el fondo, algo entre ellos ya no es suave y vivo. La bondad se vuelve mecánica y el amor, funcional. Los psicólogos llaman a este fenómeno contabilidad emocional. Durante décadas, los cónyuges forman un registro invisible de todos los agravios y decepciones. Y a los 70 años, este registro puede estar sobrecargado. Sin la liberación de estos agravios, sin conversaciones francas y reconocimiento mutuo, incluso las interacciones más insignificantes pueden convertirse en una fuente de amargura. Gennady, de 78 años, compartió su historia. Durante 35 años puse sus intereses por encima de los míos. No me quejé. Pero ahora, cuando se comporta como si todavía le debiera algo, todo se contrae por dentro. Me di cuenta de que me había tragado mis sentimientos durante décadas y estoy cansado. Es por eso que el resentimiento en la edad adulta puede tomar por sorpresa incluso a las parejas más fuertes. Lo que durante años se reprimió para mantener la paz, comienza a exigir reconocimiento en el silencio de los años de jubilación. Y si no se hace nada, envenena el tiempo restante no con fuertes peleas, sino con una tristeza silenciosa. La sexta razón radica en la transformación de la autoconciencia y las orientaciones de la vida. En la juventud, nuestra personalidad a menudo se forma en torno a la actividad profesional, las responsabilidades parentales, la provisión material de la familia y la resolución de problemas urgentes. Sin embargo, después de alcanzar los 70 años, estos atributos externos pierden gradualmente su significado. La jubilación, el crecimiento de los hijos, los cambios en el estado de salud. Todo esto conduce a un estilo de vida más tranquilo que nos hace reflexionar sobre la pregunta, ¿quién soy ahora? Esta pregunta tiene un impacto diferente en hombres y mujeres. Algunos encuentran nuevas aficiones, fortalecen los lazos de amistad, recurren a la espiritualidad, mientras que otros experimentan una sensación de pérdida, como si fueran pasajeros que navegan por el destino de otra persona. Si los cónyuges experimentan este proceso de reevaluación a diferentes velocidades, surge tensión. Tal vez uno de los miembros de la pareja encuentra la paz en la jardinería y los rituales habituales, mientras que el otro siente ansiedad, irritación, busca cambios, compras, tratando de escapar del silencio. O viceversa, uno anhela nuevas metas y logros, mientras que el otro está sumido en interminables series y rutinas monótonas. ¿Qué sucede después? Gradualmente e imperceptiblemente. Los cónyuges comienzan a evaluarse no con palabras, sino con miradas, silencio, sentimiento de incomprensión. Comen juntos, pero hay menos calidez en la comunicación. Se sientan uno al lado del otro, pero sus pensamientos están en diferentes dimensiones. Este fenómeno se llama deriva de identidad. No se trata de la extinción del amor, sino de que los cónyuges se han convertido en personas diferentes, que evolucionan a un ritmo diferente y no han logrado reconocerse de nuevo. Es entonces cuando nace el resentimiento, una sensación de incomprensión. Uno de los miembros de la pareja busca el crecimiento, la adaptación, la comprensión de una nueva etapa de la vida, mientras que el otro no se da cuenta de esto o no quiere darse cuenta. Elena, de 74 años, compartió su historia. Después de jubilarme volví a interesarme por la pintura. Это занятие вернуло мне радость, которую я давно не испытывала. Но каждый раз, когда я делилась своими новыми работами с мужем, он едва отрывался от экрана телевизора. Тогда я поняла, что ищу не просто похвалы, а стремлюсь к тому, чтобы он снова увидел меня, заметил мои старания и увлечения. К сожалению, он не смог или не захотел этого сделать. Важно понимать, что такое поведение не всегда является преднамеренным. Возможно, супруг переживает сложный период, личный кризис, и обоим партнерам не хватает сил и смелости,
открыто обсудить свои чувства и переживания. Однако со временем такая эмоциональная отстраненность начинает восприниматься как пренебрежение, а обида занимает место, где раньше. Царили эмпатия и понимание. Возможно, именно вы тщательно готовите таблетки на неделю вперед, следите за комфортной температурой в доме или помните все важные даты, обновляете кулинарные рецепты и заботливо напоминаете о необходимости заботы о себе. Поешь как следует, отдохни подольше, прогуляйся на свежем воздухе. Эти действия, лишенные внешней помпезности, представляют собой постоянную, тихую заботу о близком человеке. Однако парадокс заключается в том, что со временем эти проявления внимания становятся незаметными. Забота, которая изначально выражала любовь и привязанность, превращается в обыденность, в нечто само собой разумеющееся. А то, что воспринимается как должное, перестает цениться. Человек может даже не осознавать, насколько сильно истощает его эта рутина, пока однажды, стоя у кухонной раковины или складывая одежду близкого человека, не почувствует острую боль внутри и не задастся вопросом: а что, если я просто перестану это делать? Заметит ли он вообще? Это и есть эмоциональное выгорание, которое постепенно накапливается, когда любовь перестает находить признание, когда забота ощущается как бремя, а не как проявление взаимной привязанности. И когда, наконец, набираешься смелости заговорить об этом, в ответ можно услышать: «Но я же не просил тебя об этом». Эти слова ранят, ведь все делалось не ради похвалы или награды, а из любви и желания сделать жизнь близкого человека лучше. Но даже любовь нуждается в подпитке, в признании и благодарности. Обида чаще всего возникает не из-за предательства или измены, а из-за мелких упущений, непризнанной благодарности, невидимых усилий, отсутствия простого «спасибо». Человек начинает чувствовать себя не супругом, а обслуживающим персоналом и в тишине задается вопросом: когда я стала невидимкой? Геннадий, 81 года, поделился: раньше моя жена благодарила меня за каждую починку в доме, а теперь это воспринимается как должное. Однажды я перестал что-либо чинить, просто чтобы проверить, заметит ли она это. В этом и заключается опасность. Когда исчезает признание, любовь превращается в тяжелый труд, а труд без благодарности всегда оставляет болезненный след. То, что начиналось как пылкая любовь в молодости, с годами может легко превратиться в рутину и привычку. И если не проявлять бдительность и внимание к чувствам друг друга, эта рутина затвердевает в обиду и разочарование. Не из-за злонамеренности или злого умысла, а из-за многолетних разочарований, неудовлетворенных эмоциональных потребностей, невысказанных слов и претензий. Если в этих словах вы узнали частичку своей истории, знайте, что вы не одиноки. Эти чувства не означают, что любовь угасла навсегда. Они лишь свидетельствуют о том, что внутри вас еще живо стремление быть замеченным, услышанным и любимым. И в этом заключается прекрасная истина взросления и зрелости. Да, оно приносит с собой трудности и испытания, но также дарит и ясность, понимание своих потребностей и желаний. Человек начинает осознавать, что его больше не устраивает, и находит в себе смелость говорить об этом открыто. Независимо от того, прожили ли вы вместе 50 лет, или просто делите одну крышу, ощущая растущую дистанцию, никогда не поздно изменить энергетику отношений, вернуть в них тепло и близость. Небольшие знаки внимания, искренние разговоры, отказ от устаревших ролей и совместное создание новых. Вот путь к исцелению и восстановлению гармонии. Даже в 70, даже в 80 лет. Если когда-либо возникало ощущение, что партнер больше не понимает вас, возможно, пришло время мягко открыть ему те грани себя, которые тоже претерпели изменения. Для достижения максимальной выразительности и глубины перефразировки необходимо придерживаться нескольких ключевых принципов.
Важно сохранить объем и структуру исходного текста, стремясь к максимальному соответствию в количестве слов и абзацев. Оригинальное разделение на абзацы и последовательность изложения мыслей должны быть тщательно сохранены, чтобы обеспечить логическую преемственность и удобство восприятия для читателя. В процессе перефразировки следует активно развивать основные мысли, дополняя их новыми деталями и конкретными примерами, что позволит не только поддержать необходимый объем текста, но и обогатить его содержание. Использование разнообразных синонимов, грамматических конструкций и выразительных средств языка поможет сделать текст более живым и увлекательным, избегая при этом монотонности и повторений. Необходимо строго следить за тем, чтобы собственные имена, специализированные термины, числовые значения и фактическая информация оставались неизменными, гарантируя точность и достоверность передаваемой информации. El objetivo principal al reformular un texto es mantener una coherencia absoluta con el tono y estilo del original, ya sea formal, informal, técnico o cualquier otro. Se debe preservar el carácter periodístico de la narración. Un aspecto clave es la claridad de la idea central. El texto reformulado debe reflejar de manera inequívoca el mensaje principal y el propósito del texto original, asegurando una comprensión completa. Es fundamental que el texto esté redactado en tercera persona, lo que aporta objetividad y distancia a la exposición.